Привезли нам Toyota Aqua. Как видите, не только Honda приезжают на эвакуаторах у нас, но и Aqua тоже вот приехала. Сейчас вот тут ее расположить надо. Будем загонять, смотреть, что проверять, что с ней. Он разгружает нам тачку. Сейчас поставит прямо и загоним. Короче, аквачка у нас приехала на эвакуаторе. В общем, человек заправился на Сибойле. Ну и заправлялся на Сибойле галимым газоконденсатом. Что привело его к тому, что машина стояла под Наташей, в общем-то. Машина просто конденсата много накидала в выхлопную магистраль. А у Аквы тут получается такая система, что магистраль идет дозаду, потом идет вот такое колено. В колене вода скапливалась, просто тупо перемерзла, ну и все. И потом просто забила, пробку сделала. Теперь она не может как бы запустить двигатель. Двигатель пытается запуститься, чуть-чуть поработать, но газом выходить некуда как бы. Происходит это примерно вот так. Сейчас покажу. Сброс даты бэкслэш времени. Подключите телефон для настройки. Вот она работает, газы набираются. Хоп. Он пытается продавиться. О, уже сифонить начал. Ну и все, газом деваться некуда. Вот такая вот история получилась. С глушителя скоро потечет много воды. Сейчас будем ждать, когда она у нас постоит немножко. Пускай постоит, оттает часика 2. Также мы уже зарядили батареи. Батарея у него высосала просто в ноль, потому что машина вот так глохла, но не могла зарядить батарею. В общем, все повыкачивало. Ну, в общем, теперь остается только ждать, когда она своим естественным способом оттает у нас. Воды выплевывается. Вот это я просто сейчас машину вот так задомкратил. Вот на домкрате стоит. Просто выплевывается конкретная вода. Сейчас еще выплюнем. Вот это все, что с нее выходит. О, пробка вышла. Вот так вот, ребята. Вот столько льда. Вот такие пробки выходят. Сейчас тачка будет работать. Сейчас выйдет с нее все. Можно газануть. Вот так надо было задомкратить, просто ее в тепле, в теплом гараже пару часов подождать. Вон сколько воды с нее сейчас выйдет, просто жесть. Столько газоконденсата собранного. Ну все, движка задышала у нас. Вот, ребята, собрали батареечку вот такую. Короче, эта батареечка у нас 50%. Так докататься, в общем-то. Кому недорого, надо, мы можем продать. Это вариант батарейки подойдет для тем, у кого батарейка совсем конченая, своя родная, допустим, Prius 30-го, либо у человека нету больших денег покупать контрактную батарею, и мы эту батареечку можем продать не так дорого, в общем-то. Ну, по цене договоримся, обращайтесь, если что. Эта батарейка еще послужит год-два.
где-то примерно. По емкости у нее 50%. Можно где-то в такси применить. Все, батареечка у нас готова. 50% емкости в ней. Кулер чистый, вся обслуженная. Можем поставить ее кому-нибудь временно покататься на время работы, допустим, нашей батарейки, да? Ну, это у нас, грубо говоря, мы сделали на замену, да. То есть человек может просто приехать к нам, мы можем поставить ему временно эту батарейку, пока его батарейка ремонтируется, мы можем дать ему поездить день-два. Вот. Но потом, как бы, когда его приедет, ну, сделается батарейка, мы можем ее назад забрать, либо мы ее продаем, в принципе. В принципе, мы можем ее продать, кому-то доездить, докататься в такси. Да она еще 50%, у нее емкость еще более-менее нормальная, то есть она может походить. Это уже не совсем люто. Он на 30-никах ездит, на 20-никах ездит и ничего. Да, ну, уже, это трупы уже, но, в принципе... Но все равно же ездит. Ездит. А тут все 28 элементов полтинники абсолютно. Поэтому чистый полтинник продаем. Кому надо, обращайтесь. Так, обновляю программное обеспечение. Сканера. Вот новые программы вышли. Так, на обслуживание у нас Lexus RX 450H. Заливаем масло. Двигатель здесь у нас GR стоит. Вот. В принципе, машина хорошая. Бизнес-класс, лакшери, так сказать. Салон у него вон какой шикарный. Все кожа, перфорация, подогревы сидений. Все есть абсолютно. Мультируль полный. Ну это Lexus, что говорить-то. Еще Lexus за свои вот эти часики. Очень крутой. Часики только у него такие стоят. Ну это только в люксовых автомобилях их делают. У Infiniti тоже, по-моему, часы есть. Диски здоровые. Тачка шикарная, конечно. Сейчас будем заливать Моли Грин. До этого было залито 5В30 масло. Не по допуску ездили. Сейчас зальем 0В20, нормальное масло. Будет поливать. Так, ребята, пришла к нам батареечка от Aqua. Вот, она проверенная, хорошая. Это контракт. 19 год. Все элементы у нас 4 ген. Ген 4. То есть должна быть 95 тоже вся почти что. Ну, мы вот поставили ее на проверку. На всякий случай перепроверим. У нас все батарейки проверяются на специализированном стенде. Просто так у нас батарейки не продаются. То есть мы их все равно после других сервисов тоже еще перепроверяем. На всякий случай. Сейчас сделаем заключение. Бумажка будет у нас со всеми процентностями. Поставим цену и будем продавать. Также вот у нас одна батарейка лежит подкидыш. Вот. Надо кататься. Есть Aqua. Отличная контрактная, почти новая батарея. Один Prius у нас есть. Почти новая, тоже 19 год. Ген 4, все элементы тоже 97%. Также пришли у нас ремонтные элементы. Ну и тянется к нам батареечка чуть-чуть подешевле. Цена у него будет 30-й Prius. Год, правда, где-то 15-й. Ну, в общем, разные вариации батареек. Приезжайте, цены тоже будут разные. Потому что батарейки едут абсолютно разносольные. Цена у них уже не единая, а постоянно меняющаяся. Так, ребята, всем привет. Сегодня у нас на техническом обслуживании Honda Vezel, 2016 год, пробег 134 тысячи километров примерно. В общем, будем обслуживать выжимной механизм сцепления. Хозяин говорит, немножко она у него как будто бы что-то держит. В общем, за жопу как будто что-то держит ее. Едет вот так вот она, в общем. Как будто что-то мешается. Ну, немножко есть шум выжимного механизма. Пробег у нее 134, поэтому мы будем доставать оттуда подшипник
менять все три сальника, менять все жидкостя, тормозуху. Сейчас тоже достанем подшипник, смажем его весь нашей смазкой. Ну и все. Сейчас Максимка начинает ее разбирать потихоньку. Сегодня в течение дня мы должны ее обслужить и отдать. Я думаю, к вечеру она будет готова. В принципе, вот так вот. Honda. Так, обычный, это у нас передний привод автомобиль. Здесь немножко все попроще. Так что дальше будем смотреть, покажем, в каком состоянии на 134 тысячах километрах у нас сцепление. Вот, как отшагало, целый ли у него холостой ход, ну и есть ли там гудрон или нет гудрона, тоже смотрите в дальнейшем. В общем, следите за нами. Ну а так, много чего интересного. По сервису у нас, в принципе, новинки. Новинка такая, что, в общем, буду я возить масло. Это называется масло Gulf Western. Пока оно у нас еще не пришло. Как придет, мы сразу же покажем упаковки. В общем, полку он сделали для витрины. Заморочились, в общем. Скоро будут у нас еще в дальнейшем продажи ароматизаторов Якоша японских. Вот сюда вот на полку выставку сделаем. Ну это так, как доп, типа кто-нибудь к нам приехал, допустим, обслужиться. Ну и вонючка там, грубо говоря, понадобилось, чтобы магазин там время не тратить, покупать. Можете сразу в сервисе у нас все приобрести, в принципе. Также у нас планируется продажа не только масла Molly Green, но и вот это вот у нас Gulf Western. Это у нас австралийское масло. В общем, производное его из Австралии. Бывший Бардаль выходец. Хорошие масла, зарекомендовали себя во многих гибрид-сервисах Приморского края. Вот там его плотненько используют, это масло. Уже зарекомендовал себя больше 5 лет. Поэтому как бы будем его продавать. Что еще у нас из нового? Есть контрактные батареи, пришли у нас. Тут есть у нас пачка. Это у нас от Аквы 95%, 2019 год, Ген 4. Вся обслуженная. Вот можно просто приехать и сразу воткнуть ее. Ну, то есть цены узнавайте, цены не оглашаем через YouTube. Это только лично нам можно позвонить и узнать. Можете также у нас приобрести, в принципе, даже на регион могу продать батарею. Ну, ценники с Якутии будут дороже, конечно, чем с Приморья, наверное, потому что логистика, в общем, все портит, потому что батарея с Приморья идет ко мне в Якутск. У нас бешеные тарифные планы на перевозку, поэтому цена батарейки уже дорогая. Поэтому, ну, в принципе, зато у нас как бы то, что мы на ютубе себя зарекомендовали, у нас проверено. Тут вас никто не кинет, все проверки, все есть. Даже перед отправкой дадим документы. Этот, как его, гарантийный талон, год. Вот такая вот распечатка идет по процентностям, емкостям каждого элемента. Это у нас в миллиампер-часах, сколько в него забивается. Сколько по процентности. Ну и в общем вот как-то так. В общем, батарейка хорошая. Есть, конечно, немножко погрешности по приборам. Вот на этих приборах есть немножко погрешность на самом деле. Я ее вычислил, сколько я говорить не буду, но показывают они не точно. Я это еще давно знаю. Я этот учет делаю, что у них есть своя погрешность. И этими приборами тоже надо пользоваться правильно. Потом, что еще? В принципе, есть у нас пачка 2019 года Prius, тоже 2019 год. Контрактная батарея с Prius 50. Тоже, в принципе, Ген 4. Батарея вся ровная. Ходить такая батарея будет очень-очень долго. И могу рассказать вам про Ген 4. Вот эти элементы Ген 4,
Они ходят почти что как литий-ионные элементы. У них срок службы и срок пробега очень великий. Почти что, если у обычной батареи первого поколения металл-гидрида 220 тысяч пробега, вот эта батареечка ходит примерно. Вот ее различие. Видите, да, форм-фактор какой, крышка какая. А у этого крышка уже идет вот такая вот, более плоская. Ну, элементы более нового поколения. Внутри химия вся другая. В общем, японцы его доработали, поэтому такой элемент ходит очень долго. Ходят они почти по 400 тысяч километров. В 2 раза почти разница у него больше. Ну, перегревов тоже, конечно, боится, но не так сильно. Они более терпят, более выносливые эти батарейки. Вот, поэтому мы плотненько переходим на них. Потом, что еще? Есть у нас подкидыш вот такой 50%, тоже кому надо кататься, можем продать. Есть варианты такие автомобилей, допустим, которые человек купил с убитой батареей, там вообще хлам 20% у него стоит, допустим. Элементов менять, ремонтировать очень много надо. Контрактную батарею позволить он себе купить не может, потому что слишком дорого. Вот, для таких вот у нас есть вот такой вариант. 50%. Цена у него намного дешевле. Покататься хватит год-два. Вообще за слабо. Можно 2 года отъездить, если обслуживать. Вот. Но она уже обслуженная. Ее просто ставишь и все. И ездишь. В принципе. И идет у нас еще 30-й Prius. Батареечка будет тоже чуть-чуть подешевле. Она у нас 15 года. На Gen 3 элементах. Ну, тоже. Вся будет ровная, 95%. В общем, мы больше приходим к выводу, что все-таки я вот занимаюсь 2 года гибридными автомобилями, и я вам, ребята, большой совет могу дать. Все эти ремонты, 1-2 элемента, они не всегда имеют место быть. Если там, допустим, хлам, у вас батарейка больше 10 элементов под замену, и все остальные батареи у вас там 40%, с такой батарейки особо ловить нечего, я бы ее ремонтировать не стал бы. Сдайте ее по трейдину в гибрид-сервис, чтобы на ремонтные батареи ее располосовали. Вот. И сделали вам скидочку на контрактную батарею. А сами купите контрактную батарею. Это самый лучший, надежный способ. Контрактная батарея ходит 5 лет спокойно. Это минимум. Бывает и по 10 лет ходят. Вот эти Gen 4, они могут и десятку отшагать запросто. Поэтому ремонты, как бы, маленько отходите от ремонтов. Если у вас проблема с батареей, лучше уже переходите на контракт. Мы уже к этому выводу пришли. Больше начинаем таскать контрактных батарей. Хотя их очень трудно как бы доставать. Во Владике все контракты сразу почти что разбирают. Они разъезжаются по регионам. Ну и как бы так. В общем, если вас припекло по батарее, лучше подкопите и купите нормальную контрактную батареечку. Не надо ремонты эти. Потому что ремонт это от заезда до заезда там, ну, если там, допустим, вы меняете 5 элементов, мастер вам сказал поменять 10 элементов, а вы меняете 5, потому что по деньгам, значит, готовьтесь, что вы заедете в сервис где-то еще через полгодика, запросто можете заехать. Поэтому, если уж ремонтировать батарею, то ремонтировать ее до конца, а если уж это деньги позволяют, лучше купите контракт. Вот такой совет. Также у нас заехал вот такой вот Toyota Wish, 2005 год. Проблема с форсунками. В общем, человек менял форсунки, поставил китайские. И у него ошибка по бедной смеси идет, короче. Вот. Сейчас будем смотреть. Свои форсунки он тоже привез. Они грязные, просто мы сейчас их почистим. Также заставили купить вот такие резиночки. Уплотнительные новые. И мы сейчас снимем рампу. Китайские форсунки уберем. Поставим оригиналы, только уже чистые. Сейчас проверим на стенде, как они у нас будут лить, пропускать воздух и все такое. И ну, от этого оттолкнемся. Если они тест не пройдут, тогда уже ставить не будем их, конечно.
Ну а китайский, видать, какая-то троит у него прям перебои идут по двигателю. Ну и ошибка вылазит. Чек прям. Так вот. Сказал я неправильно. А, Резинку запустил. на. Ну, Ну у вот, меня- стенд у нас вот. Проверяем форсуночки, работу форсунок. Это у нас эмпайные форсунки от Виша, 2005 год. Сейчас проходим все тесты. Промыли в ультразвуковой ванне. Грязи очень много было. Вот это все было чистое. Это я свежую жидкость налил. Все полностью до чиста мыл. И вон сколько грязи. Отложений много. Сейчас посмотрим, как они наливать будут. Воздух пропускать и все такое. И будем пробовать их устанавливать, если все нормально пройдут тесты. Ну вот. Китайские форсунки мы сняли. Даже нет. Вот три. стенд показал у нас, что разница по наливу большая. Это здесь столько, здесь больше, здесь меньше, здесь. Вот эти почти две одинаково наливают. Тут это отстает чуть-чуть, а это сильно отстает. Чё? Как оно? Сцепление хорошее. Диски Диски отличные. отличные. Внутренние тоже очень толстые. Ага. Чересчур прям толстые. Ага. Прям одинаково. Ну, короче, в хорошем состоянии корзинка. Очень Все хорошо. шевелится, лепестки ходят, Да. все нормально. Что у нас там по подшипнику? По подшипнику тоже все хорошо. Так, тут у нас что, сальники не бежали? Вроде, да? Ну, суховатые, сухие. Ага. Вот. Короче. Ну, он сухой. Это у него он литол. С литолом смазан. Ну. Вот. Ничего не это. Люфт есть немножко, но нормальный, состояние хорошее. Ну не треснуто вроде. ничего Мотования шара даже нет, смотри. такого. Да. Все четенько. Здесь тоже все нормально. Ну, короче, вовремя. Да. Все хорошо. Остается смазать, помыть. Этот целый все, да? Да. Сепаратор Сепаратор целый. целый. Целый проверял вроде нормально. Все, сейчас обслужим, да поставим на место. Да? Сами. Все, виш сделали, собрали. Коррекция уже у него с минус 10 нормализовалась на минус 3 более-менее. Ну, форсунки эти, конечно, немножко на стенде показали, что они пропускают воздух, но куда лучше. Или тут было минус 15, или сейчас минус 3. Разница большая, коррекция нормализовалась, лучше стало. И машина работает намного мягче. Эти форсунки мы, считай, еще и помыли, как бы старенькие. Но она раньше работала на этих форсунках, нареканий не было. А потом он поехал в другой сервис, получается. Поставили китайские форсунки. И на этих китайских форсунках она, машина, вообще сильно беднила. Так что вот такие, ребята, дела. Видишь, от нас уезжает. Так вот. Работа прет. Все нормально у нас. Сейчас скоро будем фита делать. Макс подшипник весь перемыл. Все чистенько. Сейчас будем забивать новой смазкой. И этот оригинал будет дальше у нас жить еще нормальное такое количество времени. Так что берегите, ребята, свои оригинальные подшипники. Если пойдет сюда уже китайский какой-нибудь, один из 3 подшипников, уже ничего, ну, не очень хорошо будет. Они долго не ходят. А тут суть такая, что если хотя бы один выйдет из строя, уже он может потянуть за собой все, да? Легко. Да. Это так работает, к сожалению. Так что сейчас мы его смажем хорошенечко. Подобрали хорошую смазку для него. Нашли наконец-то нормальную, подходящую. Вот. Ну и предыдущие смазки тоже были неплохие. Но это вот у нас самое нормальное, да? Да. Хорошая смазка, в принципе. Ну. Ну, по крайней мере, Так, шумит. сальники сейчас Мак все поменяет. Машинку заведем. И все. Все масла, все жидкостя поменяем. Все будет как новое. Ну, все будет новое. Не как новое, а все будет новое. Ну. Аккумулятор надо, братан, на зарядочку поставить будет только перед запуском. Все, поставили новый сальник. Абсолютно новый.
Вот старый сальник. Шума нет никакого. Все смазано. Да? Будем ставить. Да. Все, Макс почти закончил машину. Да, немножечко. Уже дросик чистый. О, какой. Масло уже, говорит, залил. Свежее. В бачках, актуаторах у нас чистая жидкость залита уже. Вот такая вот. Кристально чистая. Начинаем проходить калибровочки. Еще раз говорю, пробег 138 тысяч. 322 километра у нас. Проходим все калибровки на этой Хонде. То есть мы ее сейчас обслужили. Выжимной механизм смазали. Установили все назад на место. Сейчас будем проходить все калибровочки и отдавать клиенту. Вот. То есть клиент не стал ждать, когда у него сцепление выйдет из строя. А в принципе, по подшипнику было видно, что он сухой. Немножечко еще бы поездил, и могли бы начаться уже проблемы, какие-то выработки, либо еще что-то. Поэтому не нужно, ребята, ждать, когда это все случится, произойдет. Лучше обслуживайте свой выжимной примерно вот на таком вот пробеге. 100, чуть-чуть за сотку. Можно даже на 100 тысячах километрах это раньше сделать немножко. Поэтому нормальная тема. А кто будет ездить там по 200 тысяч, там по 170? Да, они ездят, бывает, такие пробеги, но там уже по-любому ремонт. Либо замена уже на китайские узлы. Там какие-то подшипники, допустим, холостого хода уже китайский придется ставить. Ну, а китайцы уже долго не ходят. Вот. Ничего хорошего в этом нету. Придется уже чаще потом ремонтировать свой выжимной, обслуживать его почаще. Ну и это. Либо покупать контрактный подшипник. Контрактный подшипник сейчас очень дорого стоит. Их очень мало продается. Да и вообще почти не продают на разборках. Только с коробками продают. Либо сразу, ну, сцепление в сборе, да, грубо говоря. Корзина вместе с выжимным. Цена бешеная уже получается. Есть новые варианты сцепления. Они стоят уже от 210 тысяч рублей и выше там. Кто на что гораст, в общем-то. Так что, чтобы до такого не доводить, еще и надо заплатить мастерам. Бесплатно никто же не будет устанавливать сцепление. Поэтому все это деньги стоит. Лучше, проще его обслужить. Это дешевле. Лучше заплатить мастерам. Мы смажем, все нормально, грамотно откалибруем. Все хорошо сделаем. Сальники заодно все поменяем. Как бы жидкости все поменяем. Полное техническое обслуживание робота. Это вообще вот такая тема на самом деле. И Хонды будут бегать при таких условиях. А так боятся этого автомобиля. Там, я не знаю, продают эти машины. Вот этот клиент тоже хочет уже продать эту машину. Говорит, я, наверное, продам, потому что я боюсь, типа, ездить. Я говорю, а что ты боишься? Ну, сейчас обслужим его, и все. И будешь ездить, как нормальные Хонды тачки. Просто говорю, все вовремя надо делать. Вот. Так же, как на Приусе. Вот вы говорите, там, Приус лучше, Honda лучше. Да нету такого. Блин, все машины по-своему хороши. У каждого есть свой нюанс. Вот. Просто у Приуса надо следить за батарейкой. Тоже ее обслуживать там надо, там, от пыли. Постоянно контакты чистить, снимать эту батарейку, ставить, балансировать, перекидывать. Это же все тоже работа. Тоже платишь мастерам. Тут то же самое все. С роботом. Если тут в Хонде не надо батарейку обслуживать, абсолютно никак. То есть здесь литий-ионная батарея ходит вообще там по 500 тысяч километров, и ничего не бывает. Вот. Сейчас идет тенденция переделки даже этих приусовских батарей на хондовский литий. Но то здесь просто надо робот обслуживать. Вот и все. Вовремя масла менять. Ну а купите вы вариатор, допустим, хондовский. Ну купите вы вариатор, ой, это самое, типа, избежал робота, избежал гибрида. Вариатор, во-первых, едет чуть-чуть потупее.
Он тупит как бы не так, как робот едет. Робот все-таки он шустрый. Ну и другой как бы у него косяк, у него тоже есть свои болячки. Вариаторы часто то масло, допустим, проморгаешь, там не поменяешь в 40 тысяч, а 60 отъездишь на нем, 70, все. Фрикционная пыль забивает клапана, забивает эти, в общем, гидроблоки. И потом просто это все перестает нормально ехать. Некоторые меняют не частичную замену масла делают, без замены фильтров. Все, фильтра не поменяли, все, до свидания, ваш вариатор. Потому что не любит она частичную замену. Ей фильтра надо обязательно в порядке все менять. Вот. И тут тоже замены вариаторов. Вариаторы тоже сейчас стоят. Вот, допустим, современные вариаторы от 2014 годов, у них цена уже до 80 тысяч рублей. 80 тысяч рублей просто. Плюс масло в вариатор этот купить надо будет. Поменять опять же его. Это еще плюс 20-ка. Это уже 100. Плюс мастерам заплатить за работу. Все по-разному берут. От 25 до 40-50 тысяч. Поэтому... Что вариатор купишь, можешь попасть. Подшипник там можешь какой-нибудь полететь, гудеть начать. У них болезнь, кстати, это. Те же самые сальники текут в вариаторах хондовских. Поэтому робот это так же, как и вариатор, тема. Просто у него есть сцепа, которую не надо просто проморгать. Обычно как убивают сцепление хондовское? То есть не обслуживают его, жиганят на машине. Масло в роботе не меняют, по 60 тысяч километров гоняют вообще. Некоторые пригоняют тачку с Приморья и типа вообще ее не обслуживают. Вот. Так что тут моментов много. Потом, как только перегрелся подшипник, начинают пытаться на ней ехать дальше до автосервиса. А этого категорически делать нельзя. Вы дальше жгете в свои диски, получается. Тут двойное сцепление, два диска, четные, нечетные передачи. Они просто начинают гореть. Вот и все. Так что, ребята, все зависит от вас, как вы эксплуатируете машину. Некоторые вообще свои машины не любят. Я замечаю такое, что просто к ним относятся, как, не знаю, типа она меня везет от точки А до точки Б и все. И мне не надо ее там типа обслуживать. Некоторые масла не меняют очень долгие сроки. Черная ездят вообще до талого. Блин, ну как так можно относиться к машине, которая стоит уже сейчас к 2 миллионам почти, что они стоят, эти тачки. Вот. Поэтому ездите в сервис. Хотя бы диагностику даже некоторые заплатить там рубль-два за диагностику и то не в состоянии, потому что ой, дорого. Ну а как ты узнаешь, что у тебя есть какие-то проблемы по машине? Пока ты не приедешь в сервис. Тут мы не просто делаем диагностику автомобилей. Это же оборудование надо купить. Это то, это все. Заниматься этими машинами. Знания приобретаем какие-то, да? То есть опыт, знания, плюс время свое тратим большое. Это все денег же должно же стоить. Мы же тоже не бесплатно должны работать. Поэтому надо заезжать на диагностику хотя бы. Там не жалеть какой-то там рубль-два за работу диагностическую. Вот. Причем вы получите не только диагностическую работу, но вы получите еще какие-то рекомендации по машине. Поэтому много тут нюансов. Так что, ребята, любите свои машины. Так вот, ребята, ни одной ошибочки. Машина сейчас пройдет адаптацию дроссельной заслонки. И мы будем отдавать ее клиенту. Вот такой сегодня у нас был визелек на обслуживании. Макс красавчик, как всегда. Все четко исполнил. Вот. И масло поменяли. Все, сейчас эта машина поедет. Сейчас последнюю адаптацию сделаю в динамике. Прокачусь на ней. Ротор электромотора, как обычно. Все, откалибруем. И будем отдавать клиенту. Так что тачка... Да, он защиту осталось поставить. Проверить, бежит, не бежит у нас что. И все, в принципе. Ну, самое главное, чтобы ничего не текло, не протекало. Хомутики, все нормально у нас закреплено. Ну, машина шепчет так-то. Работает хорошо.
Звука из-под колеса вообще тишина. Никакого звука подшипника нету. Смазку сейчас она получила. Она сейчас будет спокойно ездить свой ресурс. Этот подшипник не выйдет из строя. Эти подшипники, ребята, ходят до 300. 300, 400, 300 тысяч где-то ходит, да, примерно? Бывает 300 тысяч ходит, но это если его обслужить. Если не обслужить, он, конечно, выйдет раньше намного. 170, 160 бывает выходит. От Да. водителей тоже много чего зависит. От водителя зависит очень много. Как же гонят, как нагрузку. От машин, заметь, много чего зависит. Вот, допустим, выдовый везель взять, очень сильно нагруженный узел. Очень сильно. Коробки грузятся капитально. Его утеплять начинают. Да. Все, и он нахуй плавиться начинает. Ну, то есть у нас самые неприхотливые тачки получаются фиты. Фиты ГП-5 это самые такие машины, которые себя показали, что в сервис они по статистике заезжают меньше всех. Ну да. Вот. И их просто доводят до такого состояния. Единственное, что пеньки у меня вот, то появляются, то не Но это от погодных условий. понятно, То, что от чего. это от батареи. То, что батарея немножко промерзает чуть-чуть. Ну, она у тебя на улице. Даже летом такая хуйня есть. Ну, может, ну не знаю. Но в принципе с ГП-5 нареканий никаких нет. Если закрыть на все глаза, они ездят и вообще пофигу. А вот с визелями, особенно с выдовыми, проблем много. Тут и коробки выходят из строя бывает, и сама корзина нагруженная выходит из строя. И сам узел, подшипник быстро очень выходит из строя. Поэтому Везель, наверное, самый такой нагруженный автомобиль в этом плане. Потом, что еще у нас? Фриды вообще не приезжают практически, да? Тоже что-то у нас более-менее. Обслуживание было 2 машины. 2 машины Фрида всего было. 18 и 19. Шаттлы очень сильно тоже выдовые выходят Не, из ну, строя. Фиты-то тоже у нас были, у нас водовый был фит. Но Коробку ему меняли. Коробку- но это довели, опять же Убили довели. да, Довели до довели. такого состояния. Не сама машина Да, кончилась. да, А так, по сути, тачки, которые обслужены, бегают, все нормально. Все подшипники, которые мы поставили, в принципе, и что-то на Китанине собирали, что-то из Таиланда было, что-то потом мы на полторашниках собирать начали, на оригиналах. И все ходит. Единичные случаи были, по гарантии делали что-то, да? Ну, это когда уже наш косяк был в плане того, что резиночка где-то подцикивать начала, побежала, еще что-то. Мы это все устранили. Вот. На сам подшипник, сорян, никаких, конечно, гарантий не даем, потому что, ну, деталь такая, что она бэушная. Вот. И, ну, в принципе, нареканий нет, все бегает. И вот эта машина у нас будет тоже ходить, но уже она на смазочке, все будет у нее нормально, я думаю, все будет хорошо. Ну, дай бог, так, чтобы все было. Поэтому, ребята, берегите свои Хонды. Запчастей мало, лучше просто делать нормально, качественно сервис, правильно? Да. Вовремя приехал, обслужил и забыл. Все. Все, ребята, всем пока. С вами был Гибрид-центр Якутск. Всех мы вас уважаем, всех наших подписчиков, всех, кто с нами, кто остается нам преданный. Мы ко всем индивидуально подход имеем. То есть, кто к нам уважительно относится, и мы уважительно относимся. А все остальное, вот это вот, кто там начинает всякие про нас что-то говорить плохо. Ну, мы стараемся, а что делать? Вот как мы можем? Мы же не можем всем подарить вам новые машины, новые запчасти. Мы выкручиваемся как можем. Запчастей с этих собираем все, что можем, да? Скупаем их везде, где только возможно, по всей России. И ремонтируем наши якутские тачки. Так что я думаю, Якутия нам должна быть в принципе благодарна за то, что мы вообще открылись в свой этот автосервис и пытаемся просто помогать. Да, зарабатываем, но я считаю, что мы должны зарабатывать, и без этого, ну, у нас не будет стимула заниматься этими тачками, и развиваться на что-то надо. То есть все приборы, все оборудование, это все стоит бешеных просто денег. Вы даже, ребята, не представляете, сколько это все стоит. Даже просто знания какие-то купить, никто ничего не говорит, бесплатно никто не рассказывает. Ни один гибрид-сервис бесплатно никаким
не делится советом. Все эти вот эти, которые форумы, этот галдеж, трёж про вот эти машины, там по 80% информации недостоверной. Все, что мы выяснили здесь по Хондам, это все пришло к нам своими мозгами, своими руками, своим дурацким опытом в том, что Макс бедный по 4 раза, по 5 коробку бывало снимал. Вот, это все мы прошли. А сейчас мы на опыте. Все. Дальше выбор за вами, ребята. Сильно YouTube не помог. Да. Куда поедете вы ремонтироваться, дальше выбор за вами. Я считаю, что лучше к проверенным специалистам, кто в этом что-то понимает. А дальше, кто хочет подешевле, подороже, выбор за вами. А как повезет, это уже все решит время. Время пройдет, все покажет. Все. Всем пока, удачи. Thank you.